Ишь ты, чего захотел? Чтобы дочь Кабаро твоей женой стала? Ты же мешанец. Я хоть и полукровка, но такой же цыган, как и все здесь. Да, цыган, говоришь? А украсть ничего не умеешь. Всегда попадаешься. Если ты цыган, укради у барина орлика, а после сватов засылай. Все равно сведу. Мой это конь. Фу. Да зачем вы сами утруждаетесь? Апанас Петрович. Да разве ж вы, кто пороть умеет, так погладить только. Тише, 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 тише. Пойдем, пойдем. Хватит! Оставьте его! Еще не дай бог помрет ненароком. А мне на старости лет крест брать надо, чтоб ни к чему. Мой это конь. Мой это конь. Ну, скажи, а? Теперь послушай меня. Еще раз увижу у конюшни, плетьми не отделаешься, поедешь в уезд. А там сам знаешь, или каторга, или виселица. Понял? Убить его с глаз долой, чтобы духа его здесь не было. Фараоново племя. Тихо, тихо, тихо. Чего ты нервничаешь? В усадьбе-то, а? Ты самый красивый у меня, самый добрый, самый нежный. Ух, молодец, молодец, молодец. Вот так. Скучает без ночного выгулу, вот и артачится. Понятно, на лужок хочешь, на травку, на природу. Пойдешь, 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 пойдешь. Апанас, ага. Пятерых на луг, чтоб с орлика глаз не спускать, а то из вас самих шкуру спущу. Слушаюсь, ваш высокоблагородие. Я шучу. Павел Алексеевич, там к барыне доктор пожаловал. Иду. А что это, наш барин так из-за коня всполошился-то, а? У нас же отродясь никого не пороли. Ну, бывало, коня сведут, пошумит и все. А тут, а? Не твое собачье дело! Послушай меня, цыганенок. Я тебе обещаю. Еще раз попадешься мне на глаза, пожалеешь, что на свет родился. Развяжите его, пусть катится отсюда. Однажды морем я плыла на корабле большом. Погода была, была. Ах ты гад! Попался, Валюшка! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ухи-ухи-ухи! Это, конечно, моя колбаса-то! Моя колбаса! Я на ярмарке их братья к рынку меда стащила! Поклони, мать! Итак, парень битый. Да ты что, Олесь, завсегда воров побоями учили? Простите, простите, люди, ради бога, бес, бес попутал. Эх ты, шельма. Я ведь пищеный. Ой, аж такой колбасу сорвал, так кушать хочется. А кем? А ну-ка дай колбасу. На. Да ты что, Олесь? И не воруй больше. Да как же это, а?
Ладно, Аким, не серчай. Гляди, Олесь, как бы твое добро тебе боком вот не вышло. Вот так рассудил! Пардон, что отвлекаю от очень наважных дел. Олесь, собирайся, в ночную поскачешь. Да какой же я коням пастух-то? Ты давай не ерепенься мне тут! Ты не смотри, что барин к тебе хорошо относится. Это приказ, и его исполнять надо. Угу. И Семена с собой возьми, все ж веселее будет. Вы знаете чего? А? Вы если цыгана возле пастбища увидите, вы его хватайте и ко мне. А я уж решу, что с ним делать. Будет исполнено. Николай, ты же все можешь. Мамка мне это говорила, а я верю. Сделай так, чтобы мне повезло. Ну, пожалуйста, Зоринка мне так полюбилась, но ее барон не отдает за меня. Помоги мне Орлика своровать. Мне теперь без него нельзя в табор. Пожалуйста, ты все можешь, Божий угодничек. Да? Ты мне поможешь? Я пошел? Знатный душу идет. Жучка, жучка. На. Лепота. Орлик, Орлик. За версту слыхать, только тронь. Во, конь на месте. Да и куда ж ему деться? Умно, умно, Васька придумал, молодец. Да и цыгана проучили. Уже не сунется теперь. Не, правда не, твоя. Не сунется цыган. О, тебя бы так отделали. А, да поди отлеживайся сейчас да, где-нибудь. Спину ему хорошенько погладили. Надо было еще пониже спины пройтись. Чтобы наконец сидеть не мог. Братцы, гляньте, Николай Пискарика живьем есть. Да это не Пискарик, а Баберик. Наша мужицкая, да, Олух. Раньше купцы обозами сюда рыбу возили. Да какую рыбу, и недорого. А, измельчало все. Жучка-то где? Да бегает где-то. Ничего, скорее цыгана учует. Орлик! Эй, ну чё мы делаем? Орлик! Цыган. Мать-то у него русская. Да, не сладко нашему Ильюхе пришлось. Ну-ну. Пацаном круглым сиротой остался. Ну-во. Да, вот такая история. Ну, расскажи, как так получилось-то? А, да? Сейчас расскажу. Ну, расскажи. Так вот. Табор тогда стоял у села Покровское. А где это? А где это? Ну, верст 700, наверное, будет. Барин Ишнего звали Кирилла Петрович. Ох, и лютый был. Покойник, земля ему. Так вот,
Мать цыганенка этого. Красавица была, каких не сыщешь. Увидел ее барин, и сына лишился. А потом и выкрал ее из табора. А что, Баро, так и смолчал? Он ихнему Баро столько залковых отвалил за нее. Да, рот заткнул рублями, чтобы шума не поднимали. Это какой барон? Теперь решили, что ли? Да гори. А мужик-то ее? Ну, отец Илюхи нашего. Ну, против барина он кто? Ну, попробовал пойти. И что? Сгинул тот цыган, как и не было. Ну вот, сушиться готово, братва, залетай. Звали, ваш высокоблагородие? Звал. Скачи на луг. Проверь, как там. Что-то неспокойно мне. Слушаюсь. Лес, тишина, и только два огонька светятся. У меня и душа в пятки ушла. Думаю, во, смертушка моя пришла. И вдруг навстречу старичок идет. Тоже заблудился? Не, прямо на меня идет. А я к нему со своей бедой. А он так молча головой кивает, а потом велел за ним идти. И вывел меня из лесу. А после в церковь зашел, смотрю на икону. Так вот же он, старик этот. Все спят. А что это за трава была в похлёбке? Ах ты. Лесо в отродье. Это что удумал? Это сторожа, а? Где конь? Так, вот же он! Вот! Тормоеды! Запарю! Так, Сибирюшка! Жди меня! Ой, застрелить Ваську! Тихо, не блажи! Молчать всем! Thank you.
быстро они смекнули. Орлик, не подведи. Вон он, шельма. А ну пошел. Алло. Уйдет. От меня не уйдет. А по нас, Петрович, коня попадется. Да ну? Не боись, у меня глаз алмаз. Хоть и цыган, и человек, все. Не боись, я просто шкурку подпорчу, чтоб больше след не терять. Ой. О, видел, видел! Даже кость не задел. Сейчас по кровавым каплям в момент догоним. На, на, на! Ты чего, дед, уставился? Хочу спросить тебя. Ну, как тебе там было? В навозе? Ты что, дед, белины объелся? Вонь несусветная. Так и умереть можно. Вот так и мне была твоя свечка. Так и перед Господом смердят твои грехи. Не укради, разве ты не знал? Я о чем просил? О воровской удаче? Покайся и не кради впредь, чтобы не было тебе хуже. И думай, о чем просишь. Не кради.
Святой Николай, неужто ты сам ко мне явился? Ко мне? К вору? К цыгану? Пусть глаза мои ослепнут, пусть руки мои отсохнут, пусть с голоду умру, но никогда ты чужого коня не дотронусь. Ну что, дружок, сам себя перехитрил, а? Фу, ну и смердит от тебя, а? Да это душа его воровская смердит, ух! Слушай, а что ты там сам с собой клялся, а? Вчера на барские пруды ходил, ну-ну. Так щуку вот такую вытащил. А-а-а. Чуть душа в пятки не ушла. Апанас! Поймали таки. Запарил. Ох, да сам! Сам он сдался! Сам не сам, вот пусть жандармы разбираются. Ну погоди ты, жандармами, Апанас Петрович. Ну барин-то приказа не давал, а? А вот мы посмотрим сейчас. Какой барин приказ даст? Пошел! Павлуша, Апанас кого-то ведет к нам. Ты посмотри, барин, какой к тебе гость пожаловал. Как ты посмел явиться мне на глаза? Мошенник, вор, тать! Павлуша, тебе нельзя так волноваться. Прости меня, барин. Ты мне, конечно, не поверишь, но я больше воровать не буду. Слово тебе даю. Клялась кошка, что сметану не воровала. А под усами-то бело? Возьми меня к себе, барин. Я буду за лошадками смотреть. Я ведь это умею. Говорит, святой Никола ему явился. Воровать запретил. Олесь, ты что? Ты за кого говоришь? Да он же полконюшни барской сведет. Ах, мало я тебя порол! Павлуша, что такое? Ты у нас в поместье порол этого мальчика? Машенька, не волнуйся, тебе же нельзя, побереги себя. Сядь. Катерина! Какой он мальчик? Бегу, бегу, бегу. Он конократ. Я хотел на день ангела орлика тебе подарить, а он хотел увести коня. Ой. Ну, прости меня. Ой, что ж ты так? Маша, ну, успокойся. Не нужно мне никаких подарков, когда из-за них людей порют. Уж очень я осерчал. Прости, Машенька. Так говоришь, сам Николай угодник тебе явился, уму разуму научить. Ага. К старому больше не вернусь, я ведь работать хочу. А сколько годков-то тебе? 17. Сколько? 17. Оставь его, Павлуша. Если бы сыночек наш месяц от роду не умер, ему бы тоже 17-й годочек шел. Марья Федоровна, матушка! Молчи. Уж наслышана о твоих подвигах. Оставь его при конюшне. Эй! А как звать-то тебя? Илья. Илюша, значит. Да. Илюша. Спасибо тебе, Павлуша. Прошу тебя, угодник Божий, святой великий Николай,
Балтийском море утопаю. Мне руку помощи подай. Ты всем помощниче великий, ты всем являешься родной. Прошу тебя, угодник Божий, умилосердись надо мной. Перед Господом великий, тебя угодником молю, пролей-ка Господу молитву за душу грешную мою. Пролей-ка Господу. За душу грешную мою. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство и сила и слава во веки веков. Аминь. Тятя, а что будет с зернышком? Что будет? Полежит в земле, растет, а потом помрет, сгниет и само-то в землю и превратится. Помрет? Зачем? Так Богом положено. Одно помирает, другое рождается. Ну, че устал? Догоняй, работник. Цыпа, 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 цыпа. Ну, нож острый, не лезь ты под руки, отойди. Кузьма, дерево видно сыро. Посмотри в сарайке, я там о прошлом годе три полежка сушил. Да сиди уже, грей кости. Сам справлюсь, ума-то хватит. Снедать идите. Ой, горячо-то как. Ну, вчера суп, теперь вот кашу. Опять ты, дед, проштрафился. Вот горе уж. Все миски перебил старый. Вот. Деда, я хочу колыбельную. Спи, дитя мое, усни, сладкий сон тебя возьми. Катерина, за шитье садись. Сверчки поют. Погода хорошая будет. Да, нет. Никогда не было, чтобы на Илью дождь не пошел.
Батя, а там книгоноша пришла. Вот чего мне дала. Эва, что я? Есть книгоноши, которые по всей Сибири странствуют. И всякому люду слово Божие неси. И в острогах бывали, и у ссыльнокаторжных. Вот сказывали мне, какие бывают благодарности. Одни прочь гонят, а другие в ножке от радости бухаются. Один солдатик прослезился. Евангелие человеком меня сделало. Вот как. Плесни еще кисельку, хозяюшка. Я принесу. Богородица, Дева, радуйся. Благодатная Мария, Господь с тобою. Благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего. Ой! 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 Так и знала! Ты как ой, же ой, ты горе. Так? Ой. Прости, матушка. Будь уже! Тихо, тихо. Прости нас, матушка. Прости нас, матушка. Ай, вот горе уж. Вот беды надел старый пень. Вот позорил. Нет больше мочи. Тетя вам денежку велела дать. Неси, неси домой. Слово Божие будет вам во спасение. Деда, расскажи сказку. Во шестом аду, восьмой тысячи, жила царица благоверная. Свет София Премудрая. Родила на себе три дочери, а четвертого сына Егория Хороброго. Руки по локоть в красном золоте, ноги по колено из чистого серебра. Эх, Ванюша, видно, помирать пришло мне время. А ну ничего, да только как бы без покаяния не помереть. Нет хуже лиха, чем наглая смерть. Тут вечерить будете. Мисок нет больше. Ваня, иди вечерить. Матушка там в печке, моя репка спеклася. Кажется, сухая. Водится бы, Ванечка. Не плачь, деда, не бойся, корыца-то не разобьется. Куры, вон сколько его топтали, а не сломали. Синица,
Мать родная, где летаешь ты, в каких краях? А меня та кукушечка бессердечная из гнезда родного теплого, да на сыр землю выкинула. Ох, найди меня, птенца слабого, подними да к себе прижми. Пропаду без тебя, нет селеночек. Ты услышь меня, ты согрей меня, родна матушка. Прими отца твоего старости и не огорчай в жизни его. Хотя бы он и оскудел разумом, имей снисхождение и милосердие. И как лед от теплоты разрешатся грехи твои. Ванька! Ванюшка! Ты что там острящишь? А нож по что взял? Мало еще. Это тетя лоханку делаю. Когда вы с матушкой старой будете, я буду вас у нее кормить. Кого кормить станешь? Вас, когда вы с матушкой старой будете и миски бить. Я разве не жалел матушку? А батюшку разве нет? Эх, Ванюшка! Ты что сказал-то, что удумал-то? Он разумнее нас. Простите меня. Батюшка, прости. Пошли.
Терпи, горе луковое. Чи-чи-чи-чи-чи-чи. Женихаться вздумал. Федор-то постарше тебя. За него Катерину и отдадут. Я в отметелю! Тебя уж полдеревни отметелила. Староста мне ж про тебя выговаривал. Ох, Матерь Божья, помоги. Боюсь, как бы чего не вышло. Эх ты. Ну и что за дуреньк сюда притащил? Чтоб тебе пусто было! Чего орать-то? Взял бы лучше да помог. Ну что, подшаби, что ли? Давай. И ух. А что это будет-то, дядь? Капличку строю. Здесь когда-то родник был. Потом зарос. Грязью его занесло. А я его расчистил. Теперь бревнышками выложу, крышу грибом накрою. Красота. Тебя как звать-то? Петром. А по отцу? Петрович я. А ну... Бей гвоздь. Зачем? Давай, бей. Теперь второй. Зачем? Бранные слова говорил. Теперь вбивай. Хорошо. А теперь еще один. Ну а это зачем? Гневаешься, дерешься, ругаешься. Бей еще. Thank you.
Ну вы, дядя, и придумали. Мне фингал, мне еще и гвоздь забивай. Смотри, сегодня за день всего 3 гвоздя. С меня скоро в деревне все смеяться будут. Чего смеяться-то? Никодим говорит, лучше бы ты эти гвозди домой таскал. А кто такой Никодим? Отец твой? Да нет, отчим. Отец пропал, мне и года не было. Ну а мать? А мать, что тебе про отца-то рассказывала? Да что рассказывала? Она его ждала, ждала. Он уже, может, помер где. Потом Никодим посватался. Ну и пошла за него. Они когда в церкви венчались, я его все пихал. Чего ж ты пихал-то? Не знаю. Аккуратно. Хорошо, хорошо. Так. Вот смотри пальцы. Вот так. О. Да. Ну что, молодцы мы с тобой, а? Молодца. Скажи, Петь, а что плотник твой? Что сказывал о себе? Откуда пришел? Как назвался? Петром, как я. Человек он хороший, добрый. Мастер складный. Василищем. Мне молоток нужен, можно я возьму? А что, плотницкий разбил, да? Ну надо. Все гвозди переводишь. Молоток-то у нас один. Бери, потом принесешь. Куда у вас? Считай, иди от него. Отойди. Дядя, от... Раз ты пришлый... Отвяжись от него, кому говорю. Отойди. Значит, да не слушай ты его, дядя. Отойди, сказал. А то мы тебя арестуем. Дядя, кого арестуем? Иди отсюда. Отойди ты от него. А может ты беглый государев преступник, а? Кто преступник? А ну-ка паспорт покажи, а? Какой паспорт тебе? Да бей его, дядя, бей! Ушлепка такого. Служил у писаря, а теперь барина из себя строит. Его уже видел. Ну ты, дядь, молодец. Это не ты мне? Зуб ты выбил! Я бы не сдержался. Вставай. Завтра вобьешь. Что ж уже, и крикнуть нельзя. С молоду прорежка, а к старости дыра. Сначала крикнешь, потом ударишь, а потом и убьешь. Вон, видишь, в жучку-то попал, бок лежит.
Знавал я, Петр, одного такого. Ох, и скор был на шум, на гнев. С кем не встретиться, обязательно в стычку вступит. И что? Друзей потерял, врагов нажил. Молодую жену любил, да не верил ей. Руку на нее поднимал. Бросил он все. И пошел бродить по миру. И чего же он пошел по миру бродить? А кто ж его знает? От себя хотел убежать. Совесть гнала. Понимал, что Божью заповедь приступает. А сдержать себя не мог. И что ж с ним стало? А жизнь у него была всякая. И бродяжничал. И кузнецом был. И плоты по рекам сплавлял. В пьяной драке убил человека. И сидел зато во строге. И, изведавши все, стал молить Господа о прощении. Стал просить дать ему силу смирить себя, чтобы жить с людьми в добре. Доброго здоровья. Угощайтесь, девчата. Не ходи за Федора, слышишь? Сватов пришлют, отошли. За кого ж не идти? За тебя, что ли? Ты ж драться будешь. Угощайте, дяденька. Ягода сладкая. Как поедешь, Петруша, ой, да как поедешь, Петруша, за краснодевицей, за краснодевицей, подадут тебе, ой, да подадут тебе первую чару вина, ой, да первую чару вина. Были да были ее, были да были ее коню копыта, а корулью носита, а нам кланяйся, кланяйся, нам девицам кланяйся, кланяйся, кланяйся. Приходи к вечеру на качели. Петя! А? Поди ко мне. Выдерни гвоздь. Зачем? Ну как, гневался, забивал. Теперь сдержался, достань. О! Ну, а теперь лезь на крышу. Доску править будем. Криво пошла. Да я же уже два раза проверял. Ну и что? Ремесло за плечами не виснет. А всякую работу на совесть делать надо. Так что давай. Лезь. Петь. Достали еще один. Здравствуй, Полюшка. С миром принимаем. Садитесь с нами.
Прости меня, Поля. Сколько годов думал, как я в дом войду, увижу тебя. Признаешь ли? Признала сразу. Как у церкви стояли. Сердце зашлось. Ноги бы к тебе упасть. Сына на тебя бросил. Прости меня. Не нашел я ничего. А крест этот серебряный мне один купец подарил за то, что я его из Урал-реки спас. Наказал я тебя, Полюшка. И себя наказал. Прости. Молилась за вас. И я за вас молиться буду. Прощай. Ну вот и все. А это как же? Так и останется? Да пусть остается. Видишь, вот причинишь человеку зло, словом ли, делом, пусть даже и прощения потом не раз попросишь, вроде как гвоздь выдернешь. Вот шрамы эти, как дыры, в душе навсегда остаются. Вот помни об этом. А лучше, как подкатит к горлу, зови ко Христу. Господи, помилуй меня грешного. Ну, прощай. Комар у тебя. Постой, отец! Можно я с тобой? Нет, Петь. Скоро ты решать, как я бывала. Хотя у матери спроси. Благословит, если я в усадьбе часовню строить буду. Ну, прощай. Научи меня, Боже, любить, в
всем умом, тебя всем помышлением, чтоб и душу тебе посвятить, и всю жизнь с каждым сердцебиением. Научи ты меня соблюдать лишь твою милосердную волю. Научи никогда не роптать на свою многотрудную долю. Научи меня верить, святой, что возможно души обновление, что доступно грехов искупление, и что милости в гнев правый твой. Всех, которых пришел искупить, ты своею пречистою кровью, бескорыстной глубокой любовью, научи меня, Боже, любить, бескорыстной глубокой любовью.